России, Европе и США. Прокладывай маршруты по всему миру. Находи нужные объекты на карте. И главное, просто будь камера. И выиграй полный бак бензина. Регистрация новых пилотов на Авторадио стала проще. И уже его скачай бесплатное приложение Авторадио.ру и просто авторизуйся по номеру телефона. Новый блядь, сливали, видишь?
Загнала его нахуй. Да. Видела? Я на окна смотрела. Да. Ну не авария, он у него ебал. И уехал, да? Ну конечно, загнала в угол. Вон оно. Бля! Тихо! Тихо, не кричи!